равен и ровен. Мои стопы снова привели меня туда, где мне было. Они сами принесли меня к тому, с которым. Но того я не нашла там, да и туда поменяла окна и потолок. И превратилась в ни туда, в никуда. И тот растворился в московском воздухе, оставив после себя мягкое, баюкающее облако, невысказанной, как тому казалось, непроявленной любви. Но я почувствовала его, когда оно проскользнуло мимо меня и вылетело в распахнутое новое окно навстречу яркому ноябрьскому солнцу, прихватив с собой огромное туда, возвышавшееся до сих пор этакой громадой над остальным ландшафтом. Город теперь по-прежнему зачеркнуто, по-новому выровнен и прилизан. Прилизан и ровен.